Я когда снимал видео по поводу помощи пенсионерам, да, это было как пример. Многие люди нуждаются в помощи, не только пенсионеры. И хотелось бы вам вот сказать, тем, которые не понимают, да, придут на помощь всегда те люди, которые готовы отдать последнее. Те люди, которые и без денег жили в хорошие времена. Понимаете? А вот эти все, которые воровали, понты колотили, они никогда не помогут никому. И поймите, когда наступают трудные времена, то вот эти все мажорики, да, они остаются у обочины. И их бесплатно никто не подвезет, поверьте мне.